Старцевска, недалеко Донецкая область. То есть зона проведения тут каждый день идут обстрелы, и отвечаем им. и получается. Были из городов обстрелы, из гаубиц. То есть в основном идет арт-война. То есть как нету таких сваток пехоты, сепаратисты не подходят ближе. То есть стараются обстреливать с далеких расстояний, буквально 5-10 километров. Ну, в принципе, отпор можем дать, есть чем. САУ-29 Нона, то есть на базе БМД-1, она как десантируется парашютным способом, парашютно-реактивным, так преодолевает водные и преграды на суше. То есть она и плавает, и летает, можно сказать, и ездит. Можно стрелять, вот есть прицел прямой на водке, спереди там его видно. И вот панорама, то есть артиллерийский прицел, благодаря которому она может вести стрельбу на достаточно далекие расстояния, то есть максимальная дальность стрельбы 12800, Идет активно-реактивным снарядом, который на улице лежит, тут его нет. вот а боеукладка. То есть сейчас идет в основном снаряды. Если нужно, напрямую наводку против танков есть кумулятивные. Вот они тоже тут. Угу. Которые пропаливают 600 мм брони, в принципе, чего хватает. Ну пока напрямую наводку мне лично не, не выезжало. Не выезжал, не доводилось. Как часто вас обстреливают вообще? Каждый день идут обстрелы. То есть вот, в основном как под утро, как будильник. такой Идет в 5-6 утра сразу или из снарядов, ну, просыпаемся уже, уже от выстрелов, пока не успевала свистеть. С сделали. А да, что это? Да, не, ну, ну, не намокала машина, там вещи какие-то положить. В принципе, удобно, практично. То ну есть, и не так жарко. Жарит это не станция. так машина. Броня не так нагревается. Да. А это вы наварили, да? Нет, это стационарная на машине. Это антенна. Штат. Это штатная ситуация, да? да? То есть то, ну, как э, крыша сама. <с1> <с2> Уже не штатная <с2> <с2> Там Поплотнее Часто пацаны

25-я отдельной днепропетровской воздушно-десантной бригады полковник Сотова Юрий Иванович. Юрий Иванович, скажите, пожалуйста, что вы сейчас делаете? Бригада выполняет задачи, поставленные командованием антитеррористического центра в определенном районе. Задачами справляется, выполняет их успешно. Никакой паники нет, никакой тут растерянности нет. Личный состав. Моральный дух высокий. Обеспеченность полная, всем необходимым. Начиная от боеприпаса, заканчивая обеспечением бытовых условий. Ничто не мешает выполнять поставленные задачи. Как часто обстреливают вас? Ну, так как у нас сейчас перемирие и, скажем так, режим соблюдения огня, поэтому вчера мы были обстреляны 8 раз. Сегодня, вот вы сейчас слышите, идет обстрел. Ну, Нас-то не пугает. Президент разрешил отвечать на огонь огнем, поэтому мы действуем адекватно ситуации. С чего ведут, ведет огонь противник? Ну, противник ведет огонь, оружие разнообразное, начиная от стрелкового, а также всеми системами, я так понимаю, артиллерийскими, начиная с смерчей ураганов, грады, Д-30, минометы, 2С-3, то есть полный набор. Ясно. Пожелание что-то сказать. Пожелание. Я бы хотел паникюрам, которые кричат тут о дебальцевском котлетом или еще что-нибудь. Не надо сеять панику. Не надо сеять панику. А идите в военкомат, записывайтесь добровольцем. Приходите к нам в бригаду, берите в руки оружие и защищайте свою родину. Отдельно хотелось бы сказать спасибо огромное волонтерам. Это и ребята, и, и девчонки. Вы настоящие патриоты вы нам очень помогаете и без вашей помощи, скажем так, если бы ее не было, это бы очень чувствовалось. А так вам огромное спасибо и вам здоровья и удачи. Как тебя зовут? Uh, uh, Женя. Женя, расскажи, будь ласка, что самое страшное тут на передовой бывает? Бывает. Прогноз погоды всегда самое страшное. Рады у нас осады. Буває найстрашніше, коли їдеш, ну, займаєш якийсь на населений пункт, їдеш на штурм. Що це Найстрашніші засади, обстріли по часів. Вже коли приїжджаєш, ну, вже займаєш позиції свої, тут вже капуєшся, якби не так страшно. Головне успішно ховатися і обстрілюватися, ну, давати відповідний огонь. З чого ця машина обстріляна? Розірвався град рядом, снаряд попав карандашик. Так что частенько, так? Та ну, да, Сегодня уже раз 10 <серкнул> в градов стреляли. Значит, первое, что бы я хотел сказать, это то, что мое подразделение преисполнено решительности выполнить все поставленные задачи четко в срок, без нытья, без, извините за выражение, сопляжуйства, вот, достичь победы ради нашей страны нашей Украины. У меня нет этих нытиков, плачущих о том, что мы попали под обстрел. Спасите нас, помогите. У нас сгорели личные вещи. Наши жены должны куда-то выйти. У меня таких солдат нет и офицеров. Вот. Я бы очень хотел, чтобы все подразделения, которые пребывают в зону АТО, были преисполнены такой же решительности, а может быть даже и больше. Это первое. Второе, обращаюсь к тем, кто годен, кто достоин, защищать наше государство вот кто собрался выполнять свой долг с оружием в руках потому что сейчас такое время которое требует защищать наше государство нашу страну с оружием в руках не надо прятаться за женские юбки не надо апеллировать к тому что вам страшно нужно просто выполнять свой долг следующее очень большая благодарность всем тем кто э, помогает моему подразделению с разных областей, с разных регионов, с Днепропетровска, с Черновцов. Всем, чем только можно. Начиная от экипировки, заканчивая туалетными принадлежностями и продуктами. Хотя на самом деле, на самом деле, вооруженные силы, по крайней мере, мое подразделение, мы уже практически ни в чем не нуждаемся. Единственное, что нам не помешало бы, это еще 2-3 десятка, а может быть сотен нормальных храбрых парней. Я священник Николай Ворон. Української православної церкви кремльчивсько лубинської єпархії два рази приїжджав сам по власній ініціативі сюди, а вже третій раз, по благословенню владики, приїхав. От, що скажу? Тут на передовій повинен бути священник. Не то, що повинен, він необхідний, тому що. Розмова з бійцями, ви знаєте, це, це, кожна розмова з бійцями це ісповідь. Всі ми живі люди і в кожного бійця болить душа, є внутрішні переживання, є страх. І ти як психолог, як священник, просто потрібний їм. Ви знаєте, наскільки замічав, хлопці радуються, хлопці плачуть, коли тебе зустрічають. Ви знаєте, тут Необхідно просто священнику. Моє таке враження, і я не зміг вдома сидіти і дивитись телебачення, наблюдати ці події військові. І я просто взяв і приїхав.